Несколько девушек раздеваются, чтобы мадам могла их осмотреть, но девушка, стоящая в самом конце, решительно отказывается. Она пришла сюда за своей проданной сестрой, но узнала, что ее увезли в китайский квартал Рима. Несмотря на опасность, девушка в одиночку врывается в бандитское логово. В мгновение ока она оказывается окруженной со всех сторон приспешниками. Эта девушка могла в одиночку справиться с сотней людей, пройти через 5 ворот и убить 6 генералов, а теперь она начинает спасательную операцию, не видя будущего. В 1995 году в китайской провинции Фуцзянь две сестры, Хайцзин и Мэй, занимаются со своим отцом боевыми искусствами во дворе дома. В этот момент издалека доносится звук велосипедного звонка. Отец поспешно говорит Вусянь, чтобы она спрятала их младшую дочь Мэй. Ведь в то время политика планирования семьи проводилась очень строго, и Мэй была ребенком, рожденным тайно, скрытым от властей. Вусянь берет дочь на руки и прячет в шкафу, напевая и успокаивая ребенка, чтобы он не издал ни звука. В мгновение ока пролетели годы, и Мэй стала юной женщиной. Она держит бумажного журавлика своей матери и идет за грузовиком в мастерскую. Женщина в фиолетовом чансаме приходит обыскать их и заставляет всех девочек, включая Мэй, снять с себя всю одежду. Женщина в чонсаме решает, куда их направить, исходя из качеств каждого человека. Некоторых определяют в массажные салоны, некоторых в борделе. Мэй стояла неподвижно, не собираясь раздеваться для осмотра. Она пришла найти свою пропавшую сестру Хайцзинь И. Женщина в чансаме, видя сильный характер девушки, приказала своим подчиненным раздеть Мэй. Они не знали, что она с детства занималась боевыми искусствами с отцом, поэтому обычные прихвостни, которые просто сводили концы с концами, были совсем не похожи на Мэй. Затем она одной рукой задушила женщину в чансаме, заставив ее рассказать, где она продала Хайцзинь И. Старик рядом с ними увидел это и дрожа признался: «Девушка, которую вы ищете наверху». Не говоря ни слова, Мэй бросилась на второй этаж. Она взяла с пола диск, сломала его на две части и напала на мужчину, избивая его, пока вся его плоть не была покрыта синяками. Приспешники наверху услышали переполох и высыпали наружу. Мэй прошла через 5 ворот, сразила 6 генералов и ворвалась в служебное помещение на верхнем этаже, чтобы найти сестру. Но она обыскала все вокруг и не нашла Хайцзинь И. Старуха быстро махнула Мэй рукой и прошептала ей на ухо несколько слов о местонахождении Хайцзинь И. Выслушав, Мэй тут же убежала. Но прихвостни, охранявшие таверну, неустанно преследовали ее. Эта Мэй была настоящим богом кухонной войны. Будь то железная сковорода или банка со специями, попав в ее руки, все они становились самым грозным оружием. Видно было, как Мэй опрокинула бурлящую бочку с маслом, окончательно покорив эту группу людей и найдя возможность сбежать. Она поспешно вышла из ресторана, случайно проскочив мимо мужчины в костюме. Мэй распахнула большую дверь и вышла на улицу. Все люди вокруг говорили на иностранном языке. Оказалось, что этот ресторан в китайском стиле находился в Чайнатауне, а Мэй сейчас была в Риме. Она протиснулась к шумному итальянскому ресторану, где управляла семья Лореллы. Сегодня два гостя пришли покритиковать Лореллу за ошибку в счете и отказ от оплаты. Марчелло, который был занят на кухне, бросился помогать матери успокаивать клиентов, а затем вернулся к готовке. Из его уст не выходили проклятия в адрес отца, который бросил магазин и сбежал. В этот момент вошла Мэй с телефоном в руках и с помощью приложения переводчика задала Марчелло вопрос: «Где Альфредо?». Марчелло в порыве гнева хотел вышвырнуть ее вон, но в следующую секунду Мэй прижала его к столу. Ему ничего не оставалось, как объяснить, что Альфредо – его отец. Не так давно он сбежал с китаянкой. Я тоже не знаю, где мой отец. Даже не догадываясь, можно было сказать, что эта китаянка, скорее всего, Хайцзинь И. Вскоре после того, как Мэй покинула ресторан, Аннабель, босс местной мафии, привел двух своих подручных патрулировать улицы и собирать долги. Пусть вас не обманывает то, насколько велики эти двое подчиненных. Их имена очень карикатурны. Одного зовут Ци-Ци, другого Диди. Как только Аннабель вошла в итальянский ресторан, он заметил на лице Марчелло синяки и, расспросив его, узнал, что желтокожий человек пришел, чтобы доставить неприятности. Аннабель не хотела, чтобы его обижали. Поэтому он повел Ци-Ци и Диди в ресторан китайского квартала. Руководителем ресторана оказался никто иной, как тот самый мистер Вонг в костюме. Он твердо заявил, что никого не посылал, чтобы доставить Марчелло неприятности. Видя, что он до смерти отрицает это, Аннабель предложила: «Мы сами найдем эту девушку. Если мы узнаем, что вы ее подослали, я вас убью». Мистер Вонг догадался, что женщина, о которой говорила Аннабель, это Мэй, которую он случайно встретил у входа в ресторан в тот день.
Он включил пластинку, чтобы насладиться пением сына, но в мыслях размышлял о той китаянке. Сцена снова переключается на Марчелло. Как только он вернулся домой, то услышал внутри громкую музыку. Лорелла играла душераздирающие грустные песни о любви, убирая груду галстуков, принадлежавших ее сбежавшему мужу. Кто знает, что было с этим стариком. У него была всего одна шея, но он купил более 500 галстуков. Лорелла тихо рассказала сыну, что в прошлом американцы и русские, приходившие в магазин, хотели пригласить ее с собой, говоря, что такое красивое лицо, как у нее, не должно работать за кассой. Марчелло, часто посещая магазин, не знал, что его мать так известна. Предложил ей поехать в отпуск или встретиться с подругой. Лорелла, рассерженная, но беспомощная, сказала сыну: «Все наши деньги забрал твой отец. На что нам ехать? К тому же моя лучшая подруга умерла 2 года назад». Услышав это, Марчелло вдруг осознал, что он круглый год торчал на кухне ресторана, чуть не лишился жизни. Лорелла была очень популярной женщиной, а ее сын ничего не знал о внешнем мире. Даже Аннабель привязалась к ней особенно сильно. Теперь, когда Альфредо сбежал, Аннабель приходила в магазин, чтобы найти Лореллу, независимо от того, были у него дела или нет. Марчелло был очень недоволен тем, что его мать общается с такими людьми. Поэтому он сказал Аннабель: «Откладываю 500 евро в месяц. Верну через 6-7 лет все деньги». Аннабель всегда был снисходителен к своим людям. Он не спешил заставлять Марчелло платить. Ему больше хотелось поймать эту хлопотливую китаянку, чтобы желтокожие поняли, чья это территория. Аннабель попросила Марчелло описать внешность девушки, но иностранцы часто не видят лиц азиатов, поэтому в данный момент он не мог четко описать ее. Вдруг Марчелло указал на дверь. «Это та девушка, которая меня ударила». Оказалось, что за дверью стояла Мэй. Чичи и Диди поспешно бросились в погоню. Они последовали за ней в закрытый рынок. В мгновение ока Мэй исчезла. Диди, впервые получивший удар сушеной рыбой, был в ярости. Но он не ожидал, что эта девушка будет драться как маньяк. Мэй обрушила на него шквал ударов, заставивших Диди вскрикнуть от боли, и прежде чем он успел среагировать, Мэй ударила его ногой по икре и сломала ее. Чичи, видя жалкое состояние брата, тут же бросился и схватил Мэй. Тело Чичи было почти в 2 раза больше тела Мэй. Чтобы одолеть соперника, он мог полагаться только на силу. Мэй схватила сбоку колючую ветку цветка и с размаху ударила ею Чичи по лицу. В общем, карикатурным братьям не только не удалось поймать Мэй, но и получить от нее урок, который они никогда не забудут. Аннабель получила звонок и поспешила к нему. Он увидел лишь 2 своих подчиненных с ранами и сразу отправился в трущобы найти Майка. Этот парень задолжал Аннабель крупную сумму денег и был гигантом ростом более 2 метров. Аннабель послала его разобраться с Мэй. Если он поймает девушку, старый долг можно будет списать. В противном случае он мог просто ждать, пока его депортируют обратно в свою страну. В другом случае Мэй подчинила себе переводчика мистера Вонга и снова вернулась в итальянский ресторан. Она угрожала Марчелло уехать за город, требуя вырыть яму половиной человеческого роста. Марчелло, бесконечно жалуясь, копал несколько часов, как вдруг увидел слой полиэтиленовой пленки. Мэй с волнением прыгнул в яму, смахнул верхний слой грязи и обнаружил, что под тонкой пленкой лежат Хайджин и Альфредо. Они были убиты и похоронены здесь. Переводчик попытался убежать во время хаоса, но Мэй сбила его с ног лопатой. Марчелло быстро схватил переводчика и спросил, что только что сказала Мэй. Переводчица ответила, что, по ее словам, отец Марчелло убил ее сестру. Марчелло, конечно же, отказался принять это обвинение. Если его отец был убийцей, то почему он похоронен вместе с ней? Марчелло настаивал, чтобы переводчик раскрыл правду. Тот ответил: «Я ничего не знаю. Если хотите спросить, идите к мистеру Вонгу». Сказав это, он отполз в сторону и скрылся с места происшествия. Мэй, держа на руках тело сестры, уехала, оставив на месте преступления Марчелло и тело его отца. Она отвезла сестру на берег моря, где они мечтали побывать в юности, и приготовилась кремировать тело Хайджин И. В это же время Марчелло позвал на помощь Аннабель. Аннабель и Альфредо считались хорошими друзьями, и видеть трагическую смерть своего старого друга было очень тяжело для его сердца. Они перезахоронили тело Альфредо, решив на время скрыть правду от Лореллы. Она едва смирилась с предательством мужа. Они не хотели, чтобы Лорелла повторно переживала стресс. Марчелло никогда не проявлял к отцу ни капли сострадания. Не преследуя молодую, не потерял бы его. Жизнь. Аннабель вздохнула и повела Марчелло в квартиру. Он достал ключ из-за цветочного горшка, открыл дверь и сказал: «Твой отец не хотел, чтобы девушка продавала свое тело. Поэтому Аннабель помогла Альфредо снять этот дом». Марчелло увидел пылесос, идентичный тому, что стоял у него дома, и понял, что Аннабель не лжет.
Альфредо взял все деньги семьи, чтобы помочь другой женщине обустроить частный дом. На столике в спальне даже стояла фотография Марчелло. Он сбежал с китаянкой, разрушив семью. Но не надо говорить, что ему было все равно, потому что это неправда. Аннабель просто хотела сказать Марчелло, что хотя Альфредо и совершил ошибку, он всегда любил его. На следующий день, чем больше Марчелло думал об этом, тем больше злился. Он решил, что его отца убил мистер Вонг, владелец борделя, за то, что тот спас девушку, попавшую в беду. Поэтому он схватил нож для чистки овощей и ворвался в ресторан в Чайнатауне, желая, чтобы мистер Вонг заплатил за жизнь его отца. Однако прихвостень быстро выгнал безоружного молодого человека из комнаты. Мэй, сидевшая в тени, наблюдала за этим из зазубренного грузовика. Вонг вернулся в комнату, где когда-то жила ее сестра. Затаив обиду, Мэй была полна решимости заставить их заплатить кровью. В это время мистер Вонг играл в маджонг в ресторане внизу. Подчиненный принес плакат с концертом сына Марио. Мистер Вонг гордо показал его обедающим. «У моего сына скоро концерт, надеюсь, все смогут прийти и поддержать его». Дядя без страха посмотрел на мистера Вонга. «Жаль, что он не признает вас своим отцом, видит в вас пятно на своей жизни». Это задело больное место Вонга. Он подошел к официантке, выхватил у нее поднос и врезал дяде по шее. Затем схватил горсть плиток для маджонга и засунул их в рот противнику. Мистер Вонг распорядился изгнать нарушителя и приказал продолжать ужинать, пить и веселиться, и велел своему подчиненному напечатать еще 2000 экземпляров этого плаката. «Я хочу, чтобы все увидели моего сына». И в этот момент Мэй переоделась в одежду своей сестры, замаскировалась под одну из девушек и медленно подошла к мистеру Вонгу. Телохранитель отпихнул Мэй, а подчиненный мистера Вонга незаметно окружил и загнал Мэй в угол. Надо сказать, что боевые сцены в этом фильме просто великолепны. Несмотря на новизну лица актрисы, ее движения плавные и решительные, приятно наблюдать боевые эпизоды, продуманные с особым вниманием. Так, Мэй выхватывает палку у приспешника и с боем надвигается на мистера Вонга. У нее на уме было только одно – месть. Даже если палки или кинжалы попадали в ее тело, она не отступала, словно машина, не чувствующая боли, умеющая только неистово убивать. Врагов было много, но сила имеет свои пределы. Приспешники увидели, что Мэй измотана, и бросились ее бить. Мистер Вонг призвал к порядку. Вонг заговорил и призвал остановиться. Мэй с трудом поднялась на ноги, все еще желая ползти вперед. Увидев это, мистер Вонг шепнул своему подчиненному: «Не делай этого при клиентах, уведи ее отсюда и разберись с ней». Мистер Вонг был по-настоящему ошеломлен. К счастью, подчиненный успел вовремя оттолкнуть Мэй, схватить ее и вышвырнуть за дверь. Мэй, спотыкаясь на земле, схватила кусок стекла и ударила им противника. Затем, пошатываясь, выбралась на дорогу, едва не попав под грузовик. К моменту, когда люди Вонга настигли Мэй, но ее нигде не было видно. Они не знали, что Мэй спряталась в заднем переулке итальянского ресторана и была спасена шеф-поваром. На следующий день шеф-повар позвонил Марчелло и попросил его помочь с этой девушкой. Сейчас триады в Чайнатауне искали Мэй повсюду. В его семье было 7 ртов и много детей, и он беспокоился о их безопасности. В отличие от него, Марчелло был холост и не жил с Лореллой, поэтому никто не мог позаботиться о Мэй лучше, чем он. Марчелло был вынужден отвезти Мэй в арендованную отцом квартиру для гигиены и воспользоваться ситуацией. Он отдал фотографию 2 сестер, хранившуюся у гигиены Е, слабой Мэй, надеясь хоть как-то ее утешить. В это время Аннабель позвонила Марчелло, взяв на себя смелость сжечь машину Марчелло, чтобы полиция не смогла его выследить. Аннабель предупредила Марчелло, чтобы он был осторожен и, если найдет ту китаянку, немедленно сообщил ей. Марчелло, конечно же, не стал предавать Мэй, а просто дал Аннабель отрывистый ответ. У Мэй было немного поверхностных ран, но на следующий день она уже была в порядке. Марселло порылся в вещах и, используя китайские ингредиенты, оставленные гигиеной Е, приготовил миску лапши. Вкус получился неплохим. Мэй с аппетитом съела свой обед и вернулась в свою комнату, чтобы поспать. Чтобы обеспечить ее безопасность, Марчелло запер ее в квартире. Он не знал, что когда Мэй проснулась и обнаружила, что дверь не открывается, она запаниковала. Она обшарила комнату, но не смогла найти ключ. Вечером Марчелло вернулся, и как только он открыл дверь, его схватила Мэй. Ему пришлось объяснить, что ее ищут люди на улице. «Я делаю это для твоего же блага. Тебе нельзя выходить». Мэй решительно против заключения в комнате. Марчелло не мог ее сдвинуть с места без свежего воздуха. Они увидели, что на каменных столбах вдоль дороги висят не только фотографии Мэй, но и афиши концертов сына господина Вана.
Марчелло катал Мэй по городу на своем скутере. Они вместе посетили храм Юпитера и обелиск. Впервые Мэй чувствовала себя такой счастливой. Приехав в Рим, Марчелло увидел, что уже поздно, и намеревался отвезти ее обратно в квартиру. Неожиданно повернув голову, Май убежала далеко-далеко. Он мгновенно рассердился и упрекнул Мэй в безрассудстве. «Я рисковал жизнью, чтобы помочь тебе. Почему ты ведешь себя так безрассудно?» Мэй ввела китайские фразы в телефон, чтобы перевести их приложением-переводчиком для Марчелло. «Знаешь, почему моя сестра приехала в Рим? Это из-за меня. Когда Мэй родилась, семьям разрешалось иметь только одного ребенка, но родители не хотели отдавать ее. Поэтому с тех пор, как Мэй родилась, она 20 лет была заперта в доме. Когда она была маленькой, то особенно ненавидела свою сестру. Почему только Хайджин И могла ходить в школу, кататься на поездах, смотреть кино и свободно играть с друзьями? Но каждый раз, когда Хайджин И возвращалась, она рассказывала ей, где была и что случилось. Изучив проблемы своей сестры, Хайдзин решила уехать в Рим заработать деньги на штраф за нарушение политики планирования семьи. Хайдзин жертвует жизнью почувствовать свободу сестры. Мэй обещает восстановить справедливость. «Подскажи, как быть? Быть как ты. Всю жизнь прятаться на кухне. Всю жизнь готовить спагетти». Эти слова были слишком грубыми. Марчелло захотел заткнуть Мэй рот. Они потаскались туда-сюда и, наконец, поцеловались. Похоже, и отец, и сын влюбились в эту пару сестер. Марчелло отвез Мэй домой и уехал. Перед уходом он также оставил ключ. Лорелла лучше всех понимала своего сына. Только взглянув на его лицо, она поняла, что парень влюбился. Поэтому она спросила Марчелло: «Откуда твоя возлюбленная?» Марчелло мог только заикаться, что она с Востока. Если бы он сообщил матери, что его тоже соблазнила азиатка, Лорелла наверняка умерла бы от гнева. Вечером Марчелло принес Май еду, но, к его удивлению, она уже ушла. В это время мистер Вонг, переодетый, тайно проник на концерт, чтобы увидеть выступление сына. Он гордился, слушая восторженные крики поклонниц. Однако мистер Вонг заметил Мэй в толпе и был поражен ее безумным поведением. Молча он увел ее со стадиона на соседний завод. Вонг отвел Мэй к соседней фабрике. Они стояли лицом к лицу. Мэй завизжала и бросилась вперед. Вонг, как и Мэй, владел боевыми искусствами. В их поединке мистер Вонг использовал кинжал. Вонг извлек кинжал и атаковал, но Мэй ловко уклонилась, отбросив его с верхнего этажа. Мистер Вонг потерпел поражение, упав на платформу. Вонг ударился о платформу и тяжело упал на пол. С трудом поднявшись, он подхватил кинжал и бросился на Мэй. Его противник поднял кирпич и разбил его. Этот удар оглушил мистера Вонга. Воспользовавшись случаем, Мэй схватил со стены железную цепь и крепко обмотал ее вокруг шеи мистера Вонга. Затем схватил цепь и стал хлестать его ею. Мэй крепко схватил его за запястье и вонзил кинжал в Вонга. Сцена промелькнула перед смертью гигиены Е. Альфредо действительно очень любил ее. Настолько, что без колебаний заложил родовой ресторан семьи, чтобы выкупить свободу гигиены Е. Прежде чем подписать контракт, его остановила Аннабель, чтобы не попасть под влияние любви. Пусть думает о семье. Если он продаст ресторан, на что будут жить? Альфредо оказывается неизлечимый романтик. Невозможно его отговорить. Он жаждет брака. Аннабель защищала Лореллу, но трагически унесла жизнь ее подруги. Гигиена Е больше не имела ценности для мистера Вонга, и он небрежно убил ее одним ударом ножа. В свое время Вонг использовал именно этот кинжал. Теперь он хотел повторить тот же трюк, но его остановила Мэй, схватившая лезвие одной рукой. Холодный кончик лезвия пронзил горло господина Вонга. На следующий день Мэй рассказала Марсело правду. Неожиданно он выбежал из дома и запер дверь с таким выражением лица, словно собирался рисковать жизнью ради мести. Марсело вернулся в ресторан и увидел, что его мать на свидании с Аннабель. Как шеф-повару, ему пришлось готовить даже для убийцы своего отца. Марсело приготовил миску китайской лапши, которую он в тот день сделал для Мэй, и принес ее Аннабель. Что это за мерзость? Важна не еда, а аппетит. У вас никогда не было проблем с аппетитом, верно? У Аннабель всегда был огромный аппетит. Именно из-за него стал причиной гибели Альфреда. Мэй, опасаясь, что с Марсело что-то случится, быстро вылезла на балкон, чтобы найти его. Но к тому времени, как Мэй добралась до ресторана, Марсело уже выгнал Аннабель на улицу. Вдвоем они выложили все на чистоту. Аннабель считала, что он не сделал ничего плохого. Он убил Альфреда, чтобы спасти ресторан. Они спорили все более ожесточенно. Аннабель прицелилась из пистолета в Марсело. На место событий вовремя прибыли Мэй и Лорелла. И, не желая, чтобы любимая женщина увидела его истинное лицо, Аннабель покончил с собой.
Марсело бросился к старцу, чтобы обнять его. Вскоре потом Мэй вернулась в Фудзянь учить боевым искусствам, а Марсело остался на кухне готовить для семьи. У них родились сын и дочь. Двое прекрасных детей. В итоге они компенсировали сожаления поколения своих родителей, прожив самую счастливую и насыщенную жизнь. На этом наша история на сегодня заканчивается. Благодарим за просмотр. Что вы думаете о фильме? Пишите комментарии ниже.